Всем привет! В этом видеоуроке мы поговорим с вами про фразовые глаголы, которые оканчиваются на -ап. Что вам сразу приходит в голову? Наверное, фразовый глагол get up – вставать, да? When did you get up yesterday morning? Когда вы встали вчерашним утром? Да, на самом деле данный фразовый глагол get up появляется очень часто, но помимо данного фразового глагола есть много других. Давайте посмотрим и разберем. Значит, get up – вставать. Об этом мы только что с вами поговорили. Дальше, wake up – просыпаться. К примеру, I woke up early – я проснулся рано. Stay up – не ложиться спать допоздна. К примеру, they stayed up late at night. Они не ложились спать до ночи. Take up. Данный фразовый глагол пригождается, когда мы говорим о наших увлечениях, хобби, заняться каким-то хобби. К примеру, she took up tennis. Она начала увлекаться теннисом. Далее, антоним take up, фразовый глагол give up. Бросить хобби или дурную привычку. She gave up smoking. Она бросила курить. Давайте повторим эти фразовые глаголы, но без перевода. И попробуйте понять, действительно ли вы их так можете быстро понять со слуха, или же нет. Если нет, то нужна обязательно дополнительная тренировка. Get up, wake up, stay up, take up, give up. Дальше. Make up. У данного фразового глагола много значений. Выдумывать, составлять, краситься, да, make up – это косметика. К примеру, I made up an interesting story. Я придумал интересную историю. Далее, wash up. Все мы знаем выражение wash up the dishes – мыть посуду. Grow up и bring up. В принципе, они достаточно схожи в употреблении в рамках определенного контекста. Смотрите, grow up – это вырасти. К примеру, he grew up in the village – он вырос в деревне. Bring up – воспитывать. He was brought up by his uncle – он был воспитан своим дядей. И последний фразовый глагол, который, как правило, относится к образовательному процессу – look up. Смотреть какое-то незнакомое слово в словаре обычно. I look up this word in a dictionary. Я посмотрю слово в словаре. Значит, что у нас получилось? Какие фразовые глаголы мы только что с вами посмотрели? Make up, wash up, grow up, bring up, look up. Давай для закрепления произнесем эти фразовые глаголы с переводом. Get up – вставать. Wake up – просыпаться. Stay up – не ложиться спать. Take up – заняться хобби. Give up – бросить хобби, дурную привычку. Make up – выдумать, составлять, краситься. Wash up – мыть посуду. Grow up – вырасти. Bring up – воспитывать. Look up – смотреть в словаре. Да, отличное начало. Мы продолжим серию данных видеоуроков и надеюсь, что мы will enrich our knowledge about phrasal verbs. Thank you very much. See you soon. Bye.